ребеночек вот походил, позанимался, да, вырос в каком-то плане, то есть он уже может претендовать на то, чтобы спеть сольно песню. В этом году как раз у нас очень много детей, которые поют сольно. То есть мы прошли 5-летний рубеж, за это время многие дети повырастали, и они уже достаточно окрепли для того, чтобы петь сольно на сцене, не бояться зрителя и донести эту песню до зрителя.